Всем привет! Вы на канале Деломастера Боится. В этом видео расскажу вам о том, что нужно делать, если вдруг на вашем огороде появилась капустянка. Другими словами называют еще медведка. Это очень плохой вредитель, вредный, убивает много картошки, помидор и прочих полезных культур. Поэтому с ним нужно бороться. Итак, начнем. Здесь у меня посажены помидоры рассадой и уже порудовала медведка. Вот видны ее ходы. Идут дорожки по всей земле. И некоторые кусты уже повяли внезапно. Росли и начали вянуть. Вот видно. Это говорит о том, что корни подгрызены медведкой и необходимо с ней бороться. Для того, чтобы сделать наживку для медведки, необходимо взять килограмм пшеницы или любой другой крупы и литр воды. После этого налить воду в кастрюлю, дождаться, пока она закипит, и всыпать туда пшеницу или другую крупу. После закипания воды высыпаем туда пшеницу и варим, помешивая примерно 15-20 минут. Вот прошло 15 минут и пшеница разбухла. Воды почти не осталось. Теперь выключаем газ, накрываем крышкой и ждем полного остывания и впитывания воды. После того, как зерно остыло, необходимо взять яд для медведки Вафатокс немецкий и добавить его в зерно из расчета 1 столовая ложка с горкой на 1 килограмм зерна. Итак, приступим. Осталось подождать 3 часа для того, чтобы яд хорошо впитался в зерно, и можно приступить к добавлению сюда молотых семечек. Для придания аромата этой прикормки рекомендуется использовать жареное подсолнечное масло. У меня же такого нет, поэтому я воспользуюсь обычными жареными семечками, примерно 150 грамм на 1 килограмм отравы. С помощью кофемолки я их хорошо измельчу и добавлю в отраву непосредственно перед ее рассыпанием. Вот такая получилась ароматная макуха, и можно высыпать ее в прикормку. Наконец прошло 3 часа, теперь можно приступить к заделыванию прикормки в землю с ядом. Для этого необходимо использовать обязательно перчатки, или резиновые, или полиэтиленовые, какими вы пользуетесь. Потому что яд очень вредно влияет на организм. В первую очередь необходимо нанести яд в местах, где у вас находится скопление навоза, перегноя и прочих остатков, где живет капустянка или медведка. Теперь необходимо взять сапку и острым краем по периметру компостной кучи или ямы сделать канавку глубиной 3-5 см. И в нее тоненьким слоем положить отравленные зерна, примерно через 1 см. И прикопать взрыхленной землей. Вот таким образом просеяно отравленное зерно. Здесь возле компостной ямы это особенно актуально, потому что здесь они живут в большом количестве. И теперь руками слегка присыпаем яд, чтобы земля оставалась сверху рыхлой. Вот протравленного места почти не видно. Земля рыхлая. И ночью здесь будет орудовать медведка. Нанесение отравы в землю желательно проводить вечером, потому что медведка наиболее активна в ночное время и более эффективно съест нашу приманку. Особое внимание уделяем участкам по периметру помидор, огурцов и картофеля, потому что их очень любит грызть капустянка. Также берем междурядья, делаем между междурядьями маленькие канавки и все места, которые наиболее вероятно будут атакованы капустянкой.
Примерно через сутки или даже через ночь проверим состояние огорода. Должна, по идее, быть уже мертвая медведка на поверхности земли. Это будет говорить о том, что мы протравили все качественно. Вот прошло 24 часа, и мы посмотрим, как медведка съела яд. Здесь идет ровочек. Видно, что она здесь зарылась как раз в ровочек и шла прямо по ровку, ела пшеницу. Ну, мертвых медведок не видно. Скорее всего, их или съели птицы, вот еще зарывалась сюда, или муравьи. Вот я нашел одну мертвую медведку, ее атакуют муравьи и уже почти съели. Значит, яд подействовал. Вы посмотрели видео о том, как можно бороться с капустянкой или медведкой на огороде. Пишите свои замечания, комментарии, подписывайтесь на наш канал. Будьте с нами. Всем пока.